куда спешишь? Все, отдохни, сестрица. Ой, не могу. Я ровно в 7 должна на торжество к кузнечикам явиться. У них родился сын, и я приглашена. Скажи, пожалуйста, оделась, причесалась? Ах, не могу, ах, я спешу на бал. А я уверена, никто ее не звал. Сама нахально навязалась. Чудесный мальчик! Поздравляю, мама! А вес какой? 2,5 грамма. Глазенки мамины. Но вы летаете? А как же вы его назвали? Удалец. Сперва я думала назвать сынка цветочек. Так называют не сынков, водочек. А я хочу быть удальцом, не ударю грязь лицом. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Подумать только, он уже болтает. Мне скоро 6 часов. Да, мальчик подрастает. Я ищу вас целых полчаса. Напрыгался, сынок. Пришла пора учиться. Ах, боже мой, как быстро время мчится. Подумаешь, наука! Тра-ля-ля-ля-ля-ля! Давай-ка скрипку, ну-ка! Тра-ля-ля-ля-ля-ля! Ха-ха, с моим талантом я буду тра-ля-ля! Известным музыкантом, артистом, тра-ля-ля! Я новый фрак надену, зеленый, тра-ля-ля! Я выхожу на сцену, играю! Все хлопают в ладоши и шепчут, тра-ля-ля! Какой скрипач хороший, красавец, тра-ля-ля! Ну, ладно, хватит. Перестань, малыш, а то ты нас и вовсе уморишь. Смотри внимательно, вот так берется скрипка. Вот так легко-легко берешься за смычок. Рука идет свободно.
смычок нырнул, смычок плывет, как рыбка. И скрипка плачет. Да что ты, учиться будешь? Да. Сегодня ты усвоить должен ноты. Трудись и не бросай работы, покуда тень от этого куста не добежит до твоего хвоста. Даже руки онемели. Ну и лентяйка эта тень. Ей даже шевельнуться лень. Ползет, как черепаха, еле-еле. Ой, так пропиликаешь, пожалуй, целый день. Совсем заснула эта тень. Первый приз и звание на конкурсе в
всемирных хвостунов. Всего хорошего, голубчик, до свидания. Вот ваша скрипка, вот ваш сапожок. Всего хорошего, дружок. Ни плотник, ни маляр.
наверное, неизвестно, для чего и почему. Вам, наверное, интересно, для чего и почему. Зажигает светлячок свой фонарик маячок. Чтобы вам не очутиться в абсолютной темноте, чтобы вам не заблудиться в абсолютной темноте, зажигает светлячок свой фонарик маячок. Кузнечик, здравствуй! Что ты, брат, не весел? Да нет, я ничего. Я, знаешь, просто так. О, как красиво ты фонарики развесил. Наверное, трудная работа. Вот чудак. Чего ж тут трудного? Бери фонарь, попробуй. Нет. Ну, не желаешь, как желаешь. А мне еще работать до зари. Ты, может быть, на скрипке поиграешь, пока я буду вешать фонари. Ты зеваешь. Извини, но тянет на зевоту невольно при такой игре. Ты что играешь? Я играю ноту, простую ноту, под названием ре. Но я играю правильно, без фальши, и правильно держу в руке смычок, и скоро я дойду до ми, до фа, до соль и дальше. И ты тогда зевать не будешь, светлячок. Наука, а не тра-ля-ля-ля.